Привет! Сегодня я буду проходить тест «Какой я кот?». Ну, давайте старт уже нажмем. О, тут много, кстати, выборов. Ну, давай сегодня мы сделаем какой-то котик. Да. Если бы вы были котом, какое место для сна вы выбрали? Кровать. Если вы видели точку от лазера, ваше действие. Брошусь на ней, буду пристально наблюдать за точкой. Эта игра не для меня. Ну, давайте это. Как вы предпочитаете отдыхать после трудного дня? Иду на прогулку, ем всякие вкусности и смотрю сериалы, занимаюсь спортом. Ем всякие вкусности и смотрю сериалы. Как вы ведете себя на фотографии? Смотрю, стою и улыбаюсь, кривляюсь, выбегаю из кадра. Ваше отношение к собакам? Люблю собак, не люблю собак. Мне все равно. Люблю собак. Если кто-то... Фак, здесь еще и есть реклама. Если кто-то трогает ваши волосы, я не дам этого сделать. Потерплю, потом поправлю прическу. Не все равно. Не все равно. Выберите страну, которая вам больше нравится. Англия, Исландия, Япония. Мне нравится больше Англия. Какого цвета у вас волосы? Темного, светлого, цветные? Темного. Цвет ваших глаз. Карие, голубые, зеленые. Карие. Любите вы чистоту? Конечно, люблю. Иногда убираюсь дома. Могу жить и в бардаке. Любите спать? Очень люблю. Могу иногда поспать дольше обычного. Не могу долго спать. Очень люблю. Если вы были котом, я бы запрыгал на самый высокий шкаф. Кушал и толстел бы. Ловила жуков и птичек. Кушал и толстел бы. Ваш характер очень гордый. Я позитивный. Я общительный. Я злопамятный. Если что-то будет шуршать за углом, пойду посмотрю, что там такое. Подкрадусь к углу, резко прыгну из стороны в сторону и не факт. Проигнорирую этот звук. Когда вы падаете, то приземлитесь на руки, на спину. Всегда по-разному. Ну да, с велосипеда приземляясь на спину, бывает даже это на живот, ну да. Не на ноги. Если у вас кот, нет, но хочу завести. Если ваш хозяин отстрижет вам когти, я подожду, пока они отрастут и царапаю все его вещи. Буду плакать по вечерам. Не расстаюсь, потому что она... Фак. Я выбираю первый. Если бы вы были котом, то пытались бы рыбкой, сухим кормом, курочкой. Ваша любимая поза для сна. Сворачиваюсь клубком. Растягиваюсь во всю длину кровати. Ноги или руки часто свисают с кровати. Ой, это я не знаю. Ну давайте последнее. Любите ли вы принимать ванную? Не люблю, очень люблю. Для меня это обычное дело. Не люблю. Да, я не люблю реально. Я анатольский кот. Понятно. Меню. Ну, если вам понравилось видео, то не забудьте лайкнуть. Ну да. Подписаться на канал. И если вы хотите еще это продолжение, то, продолжение по этим всем, например, насколько умны твои котики, или там, да, так дальше, то надо поставить всего лишь 6 лайков. Да. Всем удачи, до новых встреч. Не до новых встреч. А перед тем, как попрощаться, советую вам Давид Найс или Давид Найс, я не знаю. Это украинский канал. Да, снимает украинский. Ну, в принципе, да. Ничего, если вы русские, то не знаю, можете привыкнуть, но мне как-то нормальный. Я подписанный. Баги с пауком здесь. О, это даже интересно. Добрая сыграл. Угу. Грэнни, ага. Ну, понятно, здесь украинские видео. Ну что это?
Даже не смотрел такое. Или это я просто не видел. Да уж. Ну окей, извините, что как дебил решил. Ну подписывайтесь на него, ссылка на канал будет в описании. Ладно, всем удачи и пока.